Видео для тех, у кого Нивона, заварочник скрипит, а смазка не помогает. Так, к столу. Вот Нивона, рядом Siemens, заварочник. Верхний поршень. Восемнадцать. Двадцать семь. Видно, да, треснуло. Раз здесь тоньше, поэтому и ломается. Либо здесь, либо здесь. Что можно сделать? Просверливаем насквозь. Или дрелью. Берем саморез. Или какой-то прутик, болт с гайкой. Здесь расстояние 80 миллиметров. Я взял на 70, чтобы закрутить с одной стороны и с другой. Верхний поршень держится на 4 болтах. Раз, два, три, 4. Чтобы разобрать, еще здесь болты есть. Раз, два, три, 4. Все, болт вставляем уже по месту. Прежде залить еще здесь эпоксидкой можно, либо холодной сваркой для особой прочности. Как видите, ребер жесткости здесь нету. Скрипеть также могут пружины здесь на салазках. Обратите внимание, здесь латунево-медные вставочки. Здесь может быть скрип. Если у вас пластиковые, то они скорее износятся, но у них нет скрипа. Когда изнашиваются, они пополам ломаются и выпадают. Так что есть места, чему скрипеть. И не забывайте, что вот эта вещь, которая очищает после таблетки скидывания, здесь, с этой стороны, снизу, там постоянно кофе, остатки, покрывается плесенью. Также штуцер очень хрупкий. Здесь уже новый стоит. Клапан сброса тоже установлен новый здесь. Хорошо, что здесь есть отсек, где можно открутить, не разбирая кофемашины, поменять клапан сброса. Сам заварочник сейчас в 2020 году уже стоит где-то 6-6,5 тысяч рублей. Чтобы его не покупать, можно усилить. Штуцер 700, клапан сброса 1500-2. И спасибо китайцам, выполняют заказы четко. Что их просят, то и не делают. Попросили ухудшить конструкцию Bosch, так они и сделали. Работы мастерам прибавилось. Остался один болт, так как здесь стоит другой 70 миллиметров.
всей длине. И второй маленький уже здесь, ему навстречу. Здесь у нас эпоксидка. Затвердеет и еще раз протянуть. Если у вас в чашке маловато кофе, то заварочник смотрим сюда. С трещиной мы разобрались. Вот верхняя крышечка. Здесь у нас закрывается кофейный тракт. Вот резиночка сверху видно. Вот здесь вот. Так вот она не доходит до этого канала. И кофе бежит внутрь верхнего поршня, так как прогибается. Пластик хилый. Какой выход? Вставляем отвертку. И все. Ну или еще что-нибудь. Надежно, крепко держится. Поддон почистить просит. Вот так вот. Невона. Можете палку какой-нибудь, ветки. Ставить сюда. Если у вас невона и кофе мало наливает в чашку, то смотрим заварочник, достаем. Здесь мы уже усилили, не прогибается, то есть штырь металлический. Но верх корпуса прогибается, и вот этот резиновый клапан недостаточно перекрывает вот этот канал кофе, и кофе бежит внутрь верхнего поршня, то есть он прогибается. Вот эта вот резинка недостаточно сюда прижимается. Ставим заварочник, закрываем. Сюда вставляем ложку. Ложка не дает прогибаться пластику. Все, варим кофе. Вот, ложка держит.
Кстати, и скрипа сразу меньше, потому что пластик не может прогибаться сверху. И все. Работает.